2-3 сентября. Пляжи Феодосии. Один из лучших пляжей в Крыму. Это лично мое мнение. Народу нет. Осень входит в свои права все сильнее. После такой у нас штормик небольшой. Волны бурлят. Море шумит. Людей нет. Очень классно. Наконец-то мы дождались тот момент, когда людей стало намного меньше и можно спокойно отдохнуть на своих любимых пляжах. Ветер сегодня мощный, не знаю, что там слышно, не слышно. Какая-то такая обстановка у нас 3 сентября 2022 года.